слышали это как такой гул, падение, падение, и, короче, взрыв. И вот этот дом спас, если бы этот дом, конечно, не закрыл, то попало бы в наш дом. В результате сразу, сразу загорелся этот дом. Если бы соседи не помогли, они бы сгорели заживо там. Женщина, была все окровавленное лицо, она ничего не видела, рука поломанная. Три мужика вытаскивали ее через окно, вот там разбитая дверь, было, видно, была заклиненная. Дом в это время горел, крыша падала. Там, короче, считанные минуты. Меня вытащили. Испугались сильно, да? да. А дальше я не помню, что тут, потому что тут беготня. Это я как плакала, больше ничего не видела. Потому что вы, мне кино кинули на меня там, что могли. Я один и находился в дальней комнате в спальне, только в очень дальней комнате. Очень сильный взрыв. Свет вырубило, я даже не понял для чего, потому что окно в спальне вскрылось. Но я бегом оделся, благо не разбилось стекло. Вышел на улицу, смотрю, этот стойка ворот, там вон металл толстый, четырехгранник, на нем ворота висели, вырванные, аж туда за дом унесло. Я нашел его вот здесь, вот здесь. Как она сюда пролетела, не знаю. Но то, что окно, там сейчас оно забито, но окно, оно деревянное, еще старой конструкции. Ну так видно, что хорошо по нему прошло, это попереломало. Тут воронка от взрыва. Там у меня двигатель лежал от этой системы. Спала, а потом Почула, що воно як бахне, я тоді тут в коридорчик пішла. Дело, да. О, і це, в, коридор, в Потім вийшла, дивлюся з дерева. Я думала, тут вже гараж горить. Я так іспугалася, і нікого нету. Тут такое зарево было, что его не увидеть просто невозможно было. А потом прибежала соседка, ей было очень плохо. У нее заблокировался телефон, мы ей помогли, разблокировали, вызвали скорую. Был такой звук, не знаю, словами не передашь, и взрыв. Мы думали, что он у нас в огороде упал. А он упал вот в соседнем через стадион доме. И все, и потом, когда мы вышли, посмотрели, а у нас уже шифер попадал весь. За декількома адресами спалахнули пожежі, які рятувальники оперативно ліквідували. Постраждали житлові будинки, дачні будинки, гаражі, також газова труба, через що також спалахнула пожежа. Наразі відомо про сім постраждалих. В ліквідації наслідків взяли участь понад 50 рятувальників.